смотреть. Да. Да. А нашего сказочника, волшебного кролика, до сих пор нету. Как нет? Нету? Да, спит, наверное, в своей волшебной шляпе. Точно. Ребята, а давайте-ка его разбудим. Позовем громко-громко, давайте. Все вместе. Кролик! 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 А вот и я! Помашите мне! Я вам сказку принес. Ух ты! А как сказка-то называется? Называется «Ну и свинка». Но чтобы сказка началась, нужно кое-что сделать. Ребят, а что же сделать-то надо, чтобы сказка началась? Станцевать! Станцевать? Правильно? Правильно, молодцы! Молодцы! Кролик, пойдем к нам, потанцуем! Ну как же я выйду? Я же маленький! Да ладно тебе, мы с ребятами знаем, как тебя большим сделать, правда, ребята? Сейчас три раза волшебно взмахнем руками. Давайте все вместе. Раз, два, три! Ура! Ух ты! Я стал большим! Помогите мне, ребята, в беде! Ну что, потанцуем? Выходите сюда к нам поближе! Молодцы, вставай! Повторяйте за нами! Молодцы, ребята! Готовы? Да! Поехали! Дверь откроется, и вот театр в гости к нам придет. Звезды, лес и облака, и волшебная река. Мы с тобой не усидим, словно птицы полетим. Прямо в небе высоко мы летим среди облаков. Молодцы! Солнечные зайчики, девочки и мальчики, дедушки и бабушки, и цветные бабочки кружатся, летают все, в воздухе порхают все, и смеются, и поют, это значит театр тут! Молодцы! Молодцы, помаши, пушки! Кролик мягкий и смешной, сказку вас возьмет с собой. В сказке весело живет замечательный народ. Побежали! Там бежит веселый лед, там блестит мышиный нос, там кричит лягушка квак, там летит в лесу сова. Молодцы! Полетели! Солнечные зайчики, девочки и мальчики, девушки и бабушки, и цветные бабочки кружили. В воздухе порхают все, театр к нам пришел опять, значит, будем танцевать! Молодцы! И мама с папами тоже! Потанцуйте ручками, хлоп-хлоп-хлоп. Потанцуйте ножками, хлоп-хлоп-хлоп. Потанцуйте головой, ой-ой-ой-ой-ой. Потанцуйте животом, бом-бом-бом. Садитесь на места. Вот такие наши ребята. Потанцевали. Сказку в гости позвали. А раз позвали, то сказка придет. Слышите? Слышите? Уже близко. Живут там кулачка, папа, папа, папа.
скажу спасибо вам, вас благодарю. Вот слова красивые, я их так люблю. А в ответ, пожалуйста, и птички запою, и цветочки алые нежно расцветут. Вежливые, честные, ладные слова светятся чудесною силой волшебства. Вежливые, честные, ладные слова светятся чудесною силой волшебства. С другом ссоритесь в пути, просто улыбнись и скажи ему: прости, ладно, не сердись. Руку друг пожмет в ответ, извини и ты. И обиды нет как нет, и сердца чисты. Вежливые, честные, ладные слова светятся чудесною силой волшебства. Вежливые, честные, ладные слова светятся чудесною силой волшебства. Спасибо, баба Маша. Давайте ей похлопаем. А раз хозяюшка у нас добрая и вежливая, то и звери у нее хорошие. Петь-то танцевать умеют. Бабе Маше помогает. Да вы и сами сейчас все увидите. Курочка-красавица, помоги во дворе прибраться, да зернышки в кучку собрать. Пожалуйста. Ко-ко-ко-ко-ко, конечно. Ребятки-цыплятки, помогайте. Ко-ко-ко-ко-ко. На сцену. Ух ты, какие курочки. Цыплятки, да, солнышко. Давайте пока помашем. Ребятки, а кто хочет с ними танцевать? Выходите поближе. Пляшем от души. Молодцы! Курочки с цыплятами хороши. Клювы открываем, посмотри. Зерна собираем. Раз, два, три. Пи-по-по-по-по-по. Цып-ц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 ып-
Давайте похлопаем. Спасибо вам, курочки. Садитесь. Спасибо вам, курочки. Котик, котик, мягкие лапки, подмети двор своим пушистым хвостиком. Пожалуйста. Мяу, конечно. Братики, сестренки, котятки, помогайте. Котят, Катя, скорее на сцену. Ребята, а кто хочет, может, перед сценой тоже мягкими лапками потанцевать? Котики, котятки. Ай, молодцы. Можно на кухонных ручках потанцевать. Лапки мягкие ступают, глазки яркие сверкают. Мяу. Хвостики птица чистотой, за порядком, красотой. Хвостики пушистые, подметем все чисто. Спасибо вам, котики. Уточка, подруженька, помоги цветочки полить, пожалуйста. Уточка, выходи на сцену. Где наша уточка? Так, кря-кря-кря, конечно. Друзья утятки, помогайте. Ух ты, какая уточка! Кря-кря-кря, любят уточек не зря. Плавно ходим по дорожке, глазки красные на ножках. Кря-кря-кря, воду в клювиках несем, и цветочки мы польем. Пусть растут и расцветают, нос собой украшают. И потянули. Кря-кря-кря, кря-кря. Садись. Спасибо, уточки.
Свинка, свинка, розовая спинка, помоги грядку вскопать, пожалуйста. Хрю, конечно, друзья поросятки, помогайте. Ух ты, поросяночки! Спасибо вам, ребятки-поросятки. Спасибо, свиночка. Так и жили они. Дружно, да весело. Друг другу помогали. Никогда не обижали. Спасибо друг другу говорили. Ребятки-зверятки, скорей на сцену! Ух ты! Молодцы! Вместе дружно мы живем, друг друга уважаем. Мы танцуем и поем, друг другу помогаем. Брюк, брюк, ля-ля-ля, мяу, хо-хо-хо. Если вежливы, друзья, вместе легко. Все живем мы здорово, в доме деревенцев. Ручки. Наш веселый, дружный двор просто королевский. Брюк, брюк. Если вежливы, друзья, вместе им легко. Поклонение. Спасибо вам, ребятки, смирятки. Садитесь. А теперь пора ужинать. Приятного аппетита. Все у них было хорошо. А однажды разразилась ужасная гроза. Ой, не солнышко. Лил сильный дождь. Начали сверкать молнии. Поднимите свои молнии, на руку посверкайте. Вот молодцы, вот так сверкали молнии. Ух ты, какие молнии! Гремел гром, где у нас гром? Вот гроза, отличная гроза получилась. Вот именно такая и была тогда гроза. Было такое ненастье, что все собаки в деревне забыли. А не потому, что они были трусишки, а потому, что они знали, что это не простая гроза, а гроза, приносящая неприятности. А ну-ка, гром, еще погреби посильнее! Еще, еще, еще! Ой, но не надо, все-таки прекратилось. Все утихло. А когда утихло, во дворе появилось новое существо. Грязная, вредная лужа. Еще и пляшет. Подходите вы поближе, познакомиться нам нужно, раскрасавица я, лужа. Воле-воле, хлеб-хлеб, станете невежливы. Воле-воле, хлеб-хлеб, если в грязь залезли вы. Воле-воле, хлеб-хлеб, тот не извиняется. Воле-воле, хлеб-хлеб, кто в грязи валяется. Подцепишь тут заразу, позабудешь друг и сразу про спасибо и про здрасте, будешь в грубости ты мастер. Воле-воле, хлеб-хлеб, станете невежливы. Воле-воле, хлеб-хлеб, если в грязь залезли вы. Воле-воле, хлеб-хлеб, кто не извиняется. Воле-воле, хлеб-хлеб, кто в грязи валяется. Построже? Воле-воле,
иди ко мне. Ой, кто это? Это я, море. Искупайся во мне. Плюх, плюх. Ко-ко-ко-ко-ко, какое же ты море, ты лужа. К тому же грязная. Обойду тебя, чтобы перышки не запачкать. Ко-ко-ко-ко-ко. Боль, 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 вот вредная курица. Мяу. Боль, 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 халюп, халюп, халюп. Котик, котик, иди сюда. Ой, кто это? Это я, озеро. Помой во мне лапки. Какое же ты озеро? Сразу видно, ты лужа. Ни за что не буду в тебе лапки пачкать. Фр! Какой противный этот кот. Кря-кря-кря. Боль-боль-боль. Халюп-халюп-халюп. Уточка, уточка, иди ко мне. Кто это меня зовет? Это я, речка. Иди во мне, искупайся. Я люблю в речке купаться. Иду. Ой, да какая же ты речка? Ты грязная лужа. Не хочу с тобой купаться. Вот глупая утка. Хрю-хрю-хрю. Боль-боль-боль. Халюп-халюп-халюп. Свиночка. Свинка. Хрю, кто это? Это я, волшебное болотце для свинок. Волшебное? Волшебное. Если во мне искупаться, то можно стать другого цвета. Красивого, красивого. Ух ты! Ну-ка попробуем! Боль, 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 боль. Ой-ой-ой! Свиночка! Ты куда же полезла-то, ребята? Что это происходит-то? Кричите! Свинка, вылезай! Свинка! Боль-боль-боль, какая ты стала красивая! Правда? Конечно! Никто с тобой не сравнится! Ты самая красивая во дворе! Лучше всех стала! Хлюп-халюп! Вот дурак! Хлюп-халюп! Побежала свинка довольная спать! И не знала, что она уже... заколдованная. Наступила утро. Ой, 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 ой
немедленно извинись. Изви? Что? Изви? Как? Не знаю такого слова. Как не знаешь? Что же с тобой случилось? Ребята, вы не видели, что с нашей свинкой случилось? Молодец, свинка, пускай безобразничает. Теперь она ни одного волшебного слова не вспомнит. Ах, вот кто нашу свинку заколдовал. Грязная лужа. Ой-ой-ой, бежим скорее, а то она и нас забрызгает. Хлеб. Слава лужа, мне никто тебе не нужен. Всех я лучше, всех я краше, мне никто тебе не важен. Бой-бой, грю-грю, старый день невежливый. Бой-бой, грю-грю, если ты залезливый. Бой-бой, грю-грю, не сбивается. Бой-бой, хрю-хрю, там впереди валяется. Хрю-хрю. Ну и свинка. Вот что значит в грязной луже изваляться. А тем временем баба Маша со зверятами думают, как бы ей помочь. Ну и свинка. Вот какая теперь. Как же ей помочь-то? Кря-кря-кря. Как же ей поможешь? Она думает, что она такая раскрясавица. Фр! А сама-то грязная-прегрязная. Ей же себя со стороны не видно. Фр! Ко-ко-ко-ко-ко. Я кое-что придумала. Надо зеркало принести. Пусть свинка на себя со стороны посмотрит. Вот молодец, курочка. Пойдем за зеркалом. А свинка-то тем временем спит себе в луже, похрапывает. Сейчас, сейчас. Свинка, просыпайся. Смотри, кто к тебе в гости пришел. Ой, кто это такой грязный и противный? Да это ты! Как это я? Я совсем не такая! Ребята, скажите, ведь это не я! Ты! Ножки, как мои, только грязные! Хвостик, как мой, только грязный! Ты это же я! Подожди, свинка, ты забыла волшебное слово сказать? А я не помню. Ребята, подскажите свинке, какое надо слово сказать? Конечно! Давайте еще скажем. Пожалуйста! Поняла, свинка. Пожалуйста! Поняла! Пожалуйста! Конечно, помоем. И стала баба Маша с ребятками свинку мыть. Скорее, зверятки. Мы помоем нашу свинку, чисто-чисто моем свинку. И моем свинку. Красавица! Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю! Ух ты! Отмыли! Смотри,
волшебные слова забыла. Ко-ко-ко-ко-ко! А не надо было с грязной лужей дружить. Тоже мне компания. Боль, боль, боль. Полёх, полёх, полёх. А ну тихо. Спасибо. Да пожалуйста, противно слушать. Мяу. Я, кажется, знаю, как с этой лужей справиться. Уважаемая лужа, здравствуйте! Больше замолчи! Не нравится мне слово «здравствуйте». Я так и высохнуть могу. Ко-ко-ко-ко-ко! Извините, что мы вас беспокоим. Боль, боль, боль! Что еще за извините? Не хочу слушать. Сейчас я высохну. Полюх, полюх, полюх. Ребята, так вы, наверное, тоже поняли, как с этой лужей справиться. Да. Нужно говорить ей волшебные слова. И когда она совсем высохнет, вот когда... А начнем с самого утра. Вот когда вы просыпаетесь, что вы говорите? Доброе утро! Смотрите, сохнет. Работает. Здравствуйте. Правильно. Больше грязной лужи. Высохла. Крю, простите, друзья, что я так себя вела. А вам, ребята, большое спасибо. Спойте с нами песенку. Вставайте-ка на ложки. Подходите поближе. Можете взять свои цветочки, с ними потанцевать. Делает она, всем старайся помогать. И воспитан голос, и пожалуйста, сказать людям не забудь. Вежливые, честные, ладные слова встретятся чудесною силой волшебства. Вежливые, честные, ладные слова светится чудесною силой волшебства. Если не сказать сумей, дружбу не теряй. И спасибо не жалей, чаще повторяй. И еще хотим сказать, а точнее крикнуть, в грязь не стоит наступать, лучше перепрыгнуть. Отпрыгните! Молодцы! Чудесною силой волшебства. Вежливые, честные, ладные слова светятся чудесною силой волшебства. Молодцы, ребята! Помашите, бабе Маше! Садитесь, поглощаемся! Ой-ой-ой, а что это такое? Вон там, ой, черная! Ребята! Кажется, это маленький мокрый след от лужи остался. А что же нам с ним делать? А давайте. Давайте мы через него перепрыгнем. Давайте. Кто там из меня?
получится или нет? Молодец! А теперь, ребятки, все-все